Остановка МИЭД. Город Зеленоград. Отгремел праздничный салют в День Победы 9 мая 2015 года. В сторону станции Крюково начинается вечерняя, после, скажем так, салютовая развозка пассажиров, граждан, жителей города Зеленограда. Как вы видите, набивается автобус 31 до станции Крюково. Видно, что он идет. Как говорится, все только начинается. А сейчас сколько? В салоне происходит уже нечто просто. Так не набивается даже автобус номер 400 в час пик до Москвы. Поехал автобус. Народу все больше и больше. Ждем следующий автобус в сторону станции Крюково.